Они с детьми пригнали матерей и яму рыть заставили. А сами они стояли кучкой дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мелкий дождь шумел в листве соседних рощ и на полях, одетых мглою. И тучи опустились над землей друг друга в бешенстве, гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки. И в ярости рыдала мать земля. Своими видел я глазами, как солнце, скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. Последний раз детей поцеловала. Последний раз. Шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва. Сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в кладках еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Ведь понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. И как листок сдержать не может дрожи, дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Я жить хочу, не надо, мама, пусти меня, пусти, ну что ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач его, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Терпи, сынок, терпи. Сейчас вздохнешь ты вольно, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи. Сейчас вздохнешь ты вольно. И он закрыл глаза и залила кровь по шее красной лентой, извиваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское. Ты миллионы лет свела для нас, но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, тебе грозят враги, но выше подними великой правды знамя, омой его слезами, и пусть лучи его пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.